Я считаю, что на самом деле это большой прорыв, то, что состоялись дебаты во время парламентских выборов, такое, как известно, впервые на Первом национальном хорошо отработали ведущие, я считаю, Мирослава и из Лосания. Конечно, большим минусом было то, что по ну, известным пока причинам еще не готовности и общества, и коллектива к тому, чтобы все-таки отобрать рейт... наиболее рейтинговые партии. И мы, конечно, видели часто соревнования и конкуренцию двух разных совершенно политиков. По весу и по подготовленности политиков. Это раз. Два, ну не всегда ведущие дожимали и имели возможность дожать какие-то, по каким-то очень важным вопросам тех гостей, которые были представители политических сил. Может быть, я бы немножко меняла хронометраж. С одной стороны, динамизм, когда по одной минуте дается только на какой-то ответ. С другой стороны, ну и не всегда этот ответ мог быть содержательным. Ну и третье, это конечно же, нужна какая-то экспертная, какое-то экспертное еще участие в этих дебатах для того, чтобы эксперты сразу же могли оценить, степень реаль... реалистичности, правдивости э, тех ответов, которые мы слышали. Но я думаю, что это возможно только тогда, когда дебаты будут все-таки проходить ну, максимум там, между семью, восьмью, десятью политическими силами. Потому что когда э, присутствуют на дебатах и выступают на дебатах совершенно неподготовленные политики, ну экспертам практически нечего, не о чем говорить.